Ми провели стільки днів, відточуючи техніку та тренуючи своє тіло, щоб опанувати танець фізично. Але коли ти виходиш на сцену, все залежить від виконання, вміння бути митцем і того, чи ти вкладаєш частинку себе в те, що намагаєшся зобразити. большое удовольствие ты отдаешь и зрителю. Вот, от того, что это все отработано, отрепетировано. После того количества репетиций, сколько у нас уже было, на самом деле, когда ты уже выходишь на сцену, у тебя уже все автоматически идет. Для каждой современной классической балерины как бы интересно попробовать что-то новое, не классику. Вот. И, в принципе, этот проект для меня, хореография Эдуарда Родена, это первый в моей карьере опыт такой вот современной хореографии, то, что я попробовала. У постановці Я граю Майера Вульфшайн він є втіленням зла і темряви, що загрожує світлу Гетсбі. Я з'являюся декілька разів під час балету, щоб нагадати йому, як він здобув свої статки і як він не може забути ту частину свого минулого. я исполняю партию Джордан. Uh, Помог очень Дуайт. Как бы он как-то собрал нас всех солистов и каждому вот сказал, ты такая-то, ты такой. Ну, естественно, прям про меня тоже сказал, какая я должна быть вот в этом спектакле. Плюс, конечно, уникальная хореография. Дуайта это, безусловно, нечто, того очень интересно. Мне поначалу было немножко сложно, потому что нервничала, потому что ну, хореографию я такой никогда не танцевала, и мне боялось, что я не справлюсь. А, но ну, потом, буквально спустя недели две, и как-то находишь с ним общий язык, хотя разговариваешь на разных языках, но вот он говорит, и я понимаю все, что он хочет, и что я должна сделать. Я почав працювати для постановки спершу як асистент з продакшну. Я приїхав сюди з 2013-му і допомагав робити промо для постановки, яку створювали Денис Матвієнко і Поліна Гагарін. Їм так сподобалося те географію, для якого я став, що вони покликали мене бути постійним учасником постановки. На самом деле всего уникального. Первое, то, что у нас собралась такая команда вообще с разных стран. Постановщик с Америки, солисты с Мариинского театра, ребята в кардебалете, тоже с разных театров Украины, смогли собрать такую команду, как бы международного уровня. На самом деле мы получаем большое удовольствие И после по окончанию выступления у нас много эмоций, у Дениса много, у всех эмоций. Некоторые плачут, это очень приятно. И видно по зрителю часто, как это воспринимают. I think the main я думаю, головна річ, яку ми намагаємося донести цією постановкою, те, якою сильною може бути любов, якою руйнівною вона буває, як вона може заволодіти твоїм тілом і не залишити тобі жодного плоніти